Всем привет! Я катаюсь на студии разбирать свой кадр. Елочка еще стоит. Сегодня в нашем видео пойдет про мою лучшую подругу. В прошлом видео я вам рассказала, что это Аня. Ну так вот, поехали. Я зовут Аня, ей 11 лет, мы с ней дружим, можно сказать, так, с... Ну, мы с ней дружим с конца второго класса. И мы с ним очень часто ссорились и не ссорились и мирились не суть. Она моя лучшая подчувка, поскольку она да, боже меня она да. а? очень хорошая, добрая, классная, милая, красивая, умная. Просто супер. ЛП моя. И вот в мире существует такой ну, единицы людей, которые идеальные. Аня, ты относишься к ним. Ты самый первый идеальный человек. Ой. ой, ой, ой. Аня, ты самый идеальный человек. А, давайте перейдем. Такой коробочки просто. Зажмем. Давайте уж я поеду. У меня срезалось пол головы. Головы. Первое это вот такой вот скотч. Вот такой вот. Вот такая вот ручка. Давайте спросим, поработаем вот ручечка вот, ручка. вот. вот давай все проще поработаем и вот такая вот штукенция такой вот нежный цвет и она а сейчас расскажу то что она мне подарила в прошлом году в прошлом году она мне подарила я до сих пор я его храню, он такой няшный сейчас. Главное не разбить такой вот няшного оленя. Только я у него, у него оторвал зубы. Вот этот... Не суть. И... Ну, реально, она для меня лучшая подружка. Просто даже слов Сейчас я покажу. Сейчас я это все уложу. сейчас я опущу камеру и покажу вам страничку из моего ЛД. Я не знаю, как ее установить, чтобы она не падала. Вы видели мою, мою, мою комнату? Вы не должны это Будем делать так. мой дневник. Да. Я сделала это специально. Давайте я найду эту страничку. Вот она. Сейчас лет. Что, убрать? просто... Ай! Я туда наклеила, блин! Так, я их не сниму. Откуда? Ладно. Ну, хоть это снимите Уже не идет. Сейчас, секунду. Просто сек ван Сек. Я, я просто не на Как я тут сожалею? По страничкам Да, вот такой вот скотч декоративный Лёва левик, Скотч С котиками Котик Шоколадка Домик И вот такая вот С чуть я вам зачитаю, что тут Аня Ангельская Ну, расшифровка Аня а, Ангельская М няшка я Яркая Аня Это моя лучшая подруга С ней мы дружим четыре года и я очень хочу, и я этому очень рада хотя мы и часто ссоримся но это нам не мешает Аня на день рождения такого-то человека я не буду говорить какого я очень рада тому что есть Аня она всегда может меня поддержать и выслушать. Ты лучше. Да, и я вот хочу еще про тебя сделать кое-что. Да, такая вот страничка про Анечку. мою любимую. Просто я не знаю, что бы я делала без нее. Да, и вот, короче, страничка правильная. Я надеюсь, ей это видео понравится. Хотя я не уверена. Заберем на это. А, падает. Овечь падает, ну, ладно. И кому понравилось это видео, ставьте пальцы вверх. Подписывайтесь на мой канал. Всем удачи.